Бегите! Ай, сейчас будет больно. Пошел я в подъезд. Ну, Недолго горит. А чё мы здесь стоим, ждем? стой. Вы успели выйти. Тихо. Давай! Ух ты! О, понеслась. Ой, ветер падает! Блядь, что-то на всего эту сторону сильнее и сильнее летит, блядь. Ой, Где наука? Туман. да лишние детали. А то вид как... Половину, по-моему, не ответил. Слазь, блядь. Понеслась! Ура! Ну да, рано еще. Это уже факт, реально. Понимаете, там случайно? Ни хрена себе! Все, глаза забили. Ура! Дома подожгло сейчас.